В рамках реализации национального проекта «Экология» в Ингушетии планируется создать региональный лесопожарный центр. Об этом сообщил министр экологии и природных ресурсов республики Магомед Абапхоев на встрече с главой региона Юнусбеком Евкуровым. По его словам, для достижения установленных целевых показателей в вопросе сохранения лесов и возможности в рамках нацпроекта оснащения специализированных учреждений лесопожарной техникой целесообразно создание специализированного регионального лесопожарного учреждения в составе круглосуточной постоянной диспетчерской службы, пожарно-химической станции и пожарно-лесопатрульной службы. Создание такого учреждения возможно без дополнительных затрат из республиканского бюджета путем объединения двух учреждений – Назрановского и Сунжинского лесопожарных центров в рамках существующей сметы содержания в результате оптимизации. Юнусбек Евкуров рассмотрел предложение, отметив необходимость создания лесопожарного учреждения для улучшения экологической ситуации в регионе. Также руководитель субъекта акцентировал внимание на организации и создания квалифицированных специалистов по предотвращению лесных пожаров и сохранению лесных ресурсов в регионе. Большинство направлений очень хорошо поддержали. И по чистой стране у нас запланированы 2 крупные свалки ликвидации и сохранение уникальных водных объектов у нас, в числе практически нескольких водных объектов, кому выделены средства и заложены экологическая реабилитация водных объектов. Это у нас город Назрань, город Карбулак, пруды и в последующем уже город Малгобек. И комплексная система обращения с отходами. В общем, очень хорошо поддержка оказана. Единственный у нас проблемный вопрос сейчас по сохранению лесов. Федеральный проект. Там тоже нам поддержка оказана на уровне других субъектов, но дело в том, что у нас там больше проблем. Накоплено больше проблем по предотвращению лесных пожаров и по восстановлению лесных ресурсов. Здесь у нас есть ряд предложений. У нас на сегодняшний день функционирует, можно сказать, функционируют 2 лесопожарных центра, Назрановский и Сунжинский. Но они созданы уже давно, и, в принципе, вот их штатное расписание, они не предназначены для этих целей. В принципе, есть у них в штате даже специалистов в этой отрасли нет, кроме водителей и аппарата этих организаций, бухгалтеров, практически ничего нет. У нас предложение на базе этих 2 организаций создать региональный лесопожарный центр. Бюджет содержания этих 2 организаций 10 миллионов на 2 организации. В основном это зарплата, это путем оптимизации. Из этих 2 хозяйств можно сделать нормальный, уже работоспособный лесопожарный центр с набором соответствующих специалистов. Оснащение техникой у нас с этого года уже начинается. На этот год у нас запланирован уже первый этап. Мы готовим к закупке уже 11 единиц техники. В этом году первая партия поступит. В этом году поступит? Да. Это по нашим итогам визита? Да. По результатам вот вашей личной просьбе к руководителю Рослесхоза. И единственная проблема у нас остается — это отсутствие пожарно-химической станции. Она в большинстве регионов есть, это специализированная, проще сказать, пожарная часть, предназначена именно для предотвращения, ликвидации пожаров в лесах. Вот если нам окажут поддержку в этой части, у нас вот эта вот вся система по предотвращению и ликвидации лесных пожаров будет уже очень эффективно выстроена. Хорошо. С посещением Валентика мы еще раз пообщались с ним, потому что с тем письмом, которое мы хотели писать на имя министра природных ресурсов. Еще раз, что мы с ним поговорили. И в том, что это по лесопожарному центру, потому что если от них зависит помощь какая-то, чтобы мы там уже понимали, кто нам может помочь, как это делать. Хорошо? Да, и по лесным инспекторам. И по лесным инспекторам, в том, что проработать. Это тоже за счет местного бюджета? Это федеральный бюджет содержания. У нас там не хватает. И по нацпроекту, так, увеличение лесов и содержания лесов, там поработать, чтобы нам больше помощи оказали, хотя бы разово там, до 2020 года, до 2021 года, до 2022 года, чтобы мы там задачу выполнили с регионами. Но это надо обосновать, где мы оставим. И второе,
проверить, посмотреть там по поставке техники, там, оборудования, там, и по определенному финансированию. Это обратить внимание. Нам обещали помочь, будут помогать. Ну, давайте еще раз с Валентиком встретимся. Мы обещали после Нового года зайти поговорить. С учетом по итогам первой нашей встречи, что сделано, что не сделано, и что на какие просьбы сейчас есть. Хорошо? У нас общественная палата работала в республике. Довольно серьезно у них претензии. Я сейчас план устранения недостатка мы сейчас оставляем. Да, есть там плюсы, определенные плюсы есть по сравнению с другими регионами, есть минусы. Минусы наши в чем? Это общественные сооружения. И здесь вопрос не в том, что они плохо работают или хорошо, а то, что люди, которые постоянно там выкрывают, они вообще не понимают, что это такое. То есть они не обучены. Вот это проблема. И я, в принципе, другого и не ожидал. И в том числе вопросы с водоканалом. Как водоканал, так и с МУПом. Там тоже люди поставлены, но у руководителей там не хватает понимания того, что их надо было еще отправить поучиться чему-то, чтобы они понимали, что такое там жесткая вода, там техническая вода, чистая вода, питьевая вода, ну и так далее. Такие вещи. Вот здесь надо обратить внимание. И второе, это по мусоропереработке. Там тоже довольно серьезное замечание нашему региональному оператору. Поэтому поднимите все эти вопросы. В ближайшее время я по итогам работы общественной палаты буду заслушивать по этому поводу всех